Сегодня в полночь. Одиннадцатая стратегия. Спугнув врага, вынудить его раскрыть свои планы. Секретарь Фэн ушел. Желает ли начальник Гао немного отдохнуть? Конечно. Через несколько дней разведка Шу и гарнизон Ханчжуна объединятся для масштабной зачистки секты Усянь. Когда именно? Пока точно не знаю, но такие масштабные действия требуют координированной работы. Предполагаю, где-то через 5 дней. Это повлияет на план «Речная ряска»? Я не знаю. Фэн Ин хочет отблагодарить тебя за спасение и представить тебя Лияню. Капитан Гао, хочешь внедрить меня к генералу Лияню? Это дарованный небесами шанс. Когда с Ли Мяо и Индзи будет покончено, все разведуправление Шу будет под моим контролем. Горячо. Капитан Гао, вы нетерпеливы? А что насчет Сюньсюя? Сюнь-Сюй всего лишь пешка. От него уже отказались. Бесполезен для любой из сторон. Неужто ты влюбилась в него? Ты так думаешь? Разведуправление. Наньчжэн, царство Шу. Сюнь-Сюй. Слышал, что Ян И отправили в отставку и лишили должности? Ага, слышал. А где секретарь Фэн? В ту ночь он выехал из Наньчжэна. Не волнуйся. Да как тут не волноваться? Ян И отстранили, а секретарь Фэн неизвестно где. Разведуправление со всех сторон в опасности. Я восхищаюсь вашей барышней Лю. Не ожидал, что она будет вовлечена в это. Что, сердечко замирает? Да ну тебя. Не до этого мне. Что секретарь Ли хочет обсудить сегодня? Я думаю, что это будет не о секретаре Фэне. Говорят, что речь идет о нападении на секту Усянь. За это время в управлении много чего произошло. Но как бы много не было дел, императорский указ важнее всего. Это дело крайне важно для отдела внутренних дел. Глава Сюнь, ознакомим всех с ситуацией с сектой Усянь. Да.
Секта Усянь была сформирована остатками школы Джанлу. В те времена выходцы из Джанлу поклонялись Хуньдунь, Тюньти, Таоу, Таоте и Джулуну как богам. Поэтому и назвались сектой Пяти Бессмертных. Главный алтарь находится в районе горы Микан. Сборы последователей редки. Согласно нашей информации, с прошлого года секта Усянь собирает булатную сталь. Из этого выходит, что в секте Усянь овладели искусством изготовления оружия. Сколько там людей? Они разбросаны повсюду. В общей сложности более 10 тысяч. Это точно? Есть разведданные, что Усянь собрали более 30 тысяч человек. Из всех слоев общества. И они проникли в царство Шу. Секретарь Ли, не преувеличиваете ли вы? Не преувеличиваю. За время, пока первый министр Джуги управлял Шу, его приоритетом было нападение на Вэй с севера. Поэтому разведуправление Шу пыталось контролировать секту Усянь путем задабривания, из-за чего секта Усянь набрала силу и объединилась с военной разведкой Вэй, и решились исполнить план «Речная ряска». Какое упущение! Понимаете, какая это угроза? Кто-нибудь был внедрен в секту Усянь? У нас есть некоторый контроль над периферийными участками секты, но лидеры секты подозрительны, и поэтому внедряться в ядро секты очень сложно. Сюнь-Сюй, ты работаешь спустя рукава. Я пренебрег долгом. К счастью, генерал Лиянь был предусмотрительным и доложил императорскому дворцу. Генерал Лиянь получил приказ. Разведуправление вместе с войсками генерала столичной гвардии князя Ду Вэйяня и военным наместником Севера и Ханьчжуна генералом Мадаем молниеносно совершили совместную атаку и стерли с лица земли секту Усянь. Секта Усянь. Граница царства Шу. Рельеф местности здесь очень похож на отдел военных технологий армии Шу. Находится на такой же высоте. Хорошее место для пробного полета. В случае чего... Я имею в виду, если что-то случится по пути, мы сможем направить бамбуковую сороку на это озеро и сесть там. Это безопасно. Брат мой, вы умеете летать? Конечно, как птица, так же спокойно. Старина Цинь, выбирай, какая из сорок приглянулась. После тебя, господин Ми. Я их пробовал в Тяньшуй, так что выбирай первым. Давай, не стесняйся. Тогда, брат, сделаю, как ты сказал. Выбирай. Почему тут завязано непрочно? Хочешь, чтобы мы разбились? Простите. Брат Ми, я выбираю эту. Это тоже безопасно. Да мне и это нравится, очень. Тогда ладно, пристегивайте. Генерал Худжун, вы пришли. Прошу вас, огласите план действий. Генерал Лиянь уже скоординировал генерала Мадая и генерала Вэйяня. Из Ханьчжуна отправляют 20 тысяч хорошо обученных воинов, включая гарнизон разведуправления в Наньчжэне. Армия окружит гору Микан с 3 сторон. Штаб секты Усянь находится в долине Бессмертных на горе Микан, которую пересекают овраги и теснины. Секта Усянь имеет 3 отделения.
Генерал Вэй Янь поведет армию вдоль реки Мяньшуй. Генерал Мадай ведет свои войска по государственной дороге. Разведуправление возглавляет гарнизон Наньчжэна. Секретарь Ли и я примем командование. Наша цель — сначала надо поймать главаря, потом захватить штаб. Верховный жрец Хуан Юй должен быть схвачен живым или мертвым. Когда выдвигаются войска разведуправления? Через 2 часа. Во избежание утечки данных, с этого момента, без жетона, выданного лично секретарем Ли или мной, никому не позволено выходить. Ступайте собраться. На сборы у вас 2 часа. Есть! Старина Цинь, прежде чем лететь вниз, нужно расправить крылья. В воздухе вот так можно управлять полетом. Не суетись. Мы много раз проверяли его на земле. Все должно быть в порядке. Там в воздухе все зависит только от твоей смелости. Ага. Господин Ми, никаких промахов не будет? Не волнуйтесь, все должно быть в порядке. Брат мой, ваш прыжок внесет огромный вклад в успех плана царства Вэй. Спасибо, брат. Полетели. Жрец, вы видели? Не повезло. Разведуправление Шу, Наньчжэн. Глава Сюнь, знаю, вы беспокоитесь о Байди. Против внезапного нападения он не успеет что-то предпринять. Всю секту Усянь уничтожит. Кроме Байди, там еще и Дiyue. Дiyue? Кто этот Дiyue? Жена Байди. 3 года назад я отправил ее в секту Усянь. Она проникла в ядро секты и стала одним из самых доверенных людей Хуан Юя. Есть способ связаться с ней? Слишком поздно. Неужели нет другого пути? Есть и другой путь. Предупредить секту Усянь. Глава Сюнь, прошу, подумайте дважды. Любая ошибка, и вас сочтут предателем Шу и шпионом Вэй. Вам не оправдать себя. Если с Байди покончит, наш план по поиску Джулуна никогда не осуществится. С этого момента я должен попытаться. Любой ценой. Танбин, ты собрал вещи? Мы идем с войсками, собирать нечего. 2 часа — это ни долго, ни быстро. Мне нечего делать, пришел сюда воды попить. Ты же начальник Инь. Почему у тебя даже воды нет? Я не затапливал печь. Мне лень сейчас это делать. Ты заметил? Реакция Сюньсюя на собрании была немного странной. Странной? Я не заметил. Отдел внутренних дел занимается сектой Усянь уже много лет. Но на сегодняшней встрече было чувство, что Сюньсю ничего не знает, ничего путного не сказал. Я думаю, что здесь что-то не так. Ты имеешь в виду, что у него правда есть важные улики? 2 года назад секретарь Фэн однажды упомянул, что
Кто-то из подопечных Сюньцюя проник в высшие круги секты Усянь. Тогда он держится за осведомителя и не сообщает, что это значит. Может быть, он хочет себе присвоить заслуги. Вы же с ним хорошие друзья, так? Что думаешь? Ох уж этот Сюньцюй. Иногда я не понимаю ход его мыслей. Всем войскам собраться! Пора в путь. Поехали. Вперед! Вперед! Генерал, это все равно, что стрелять из пушки по воробьям. Сила выстрела тоже важна. Если сороку использовать неправильно, то это приведет к катастрофе. Старейшина Цинь, мне так жаль. К счастью, ты, мой брат, в порядке. Спасибо, брат. Можно ли сделать новую бамбуковую сороку? Я научился у Тяньгуна собирать готовые, теперь, когда он умер. Боюсь, я не смогу починить эту бамбуковую сороку. Теперь, когда Циньцзе мертв, только я смогу пойти с тобой в штаб военных технологий. Ни за что, брат. Это опасно и очень рискованно. Даже если я дам тебе эту бамбуковую сороку, не гарантирую твою безопасность. Брат, почему бы тебе не сказать мне, где хранятся чертежи? Я рискну своей жизнью и сделаю все, что в моих силах. Спасибо, брат. Это мой долг. Верховный жрец. Что такое? Мяо Фэн передает сообщение от Джулуна. Армия Шу атакует нас с 3 направлений. Когда именно? Говори, начальник Ми свой. В течение 10 дней. 10 дней? Через 3 дня план «Речная ряска» будет исполнен. И к их прибытию мы успеем уйти. Может создать еще линию обороны на периферии. Охраняйте горный перевал. Не нужно суетиться. Есть! Жалко эту сороку. Наши войска сейчас находятся глубоко в горах Микан. Мы находимся очень близко к штабу секты Усянь. 15 километров? Немного больше. Если подойдем ближе, то можем раскрыть себя. Передать приказ. Есть! Никакого открытого огня. Кто поднимет любой шум, будет убит. Понял? Куда прибыли генералы Мадай и Вэйянь? Они прибыли в указанные места. Завтра на рассвете мы одновременно атакуем штаб и отделы секты Усянь. Подготовку начинаем в 2 часа ночи, а в 4 утра выступаем. В 6 утра уже должны дойти до Долины Бессмертных. Может, нам послать еще 2 разведчиков, чтобы проверить позиции охраны секты Усянь? Люди из моего отдела уже отправлены, доклад будет около полуночи. Хорошо. Шпионы оперативного отдела отправлены. Что делать?
Подождем еще. Все подготовил? Да, я готов. Глава Сюнь, может, подумаем еще раз? Может быть, есть другой способ? Я все продумал. Есть только один выход. Тогда, если что-то пойдет не так, я пойду к секретарю Ли и... Не смей! Не вовлекай себя в это. Наша единственная задача — поймать Джулуна. Я понял. Я прочел свиток, это тайный шифр, отдай его Сюньсюю. Сегодня в полночь. Будь осторожна. Извини, я заставил тебя ждать. Брат, у тебя много работы, я должен был подождать. Брат, раньше ты жил такой комфортной жизнью в Тяньшуе, но теперь ты страдаешь здесь. Прости меня за то, что я тебя обделяю. Это мой долг. Это госпожа Тюдзю и госпожа Инчунь. Пусть они послужат тебе сегодня. Через 3 дня тебе придется рискнуть своей жизнью и сделать то, что никто другой не сможет. Надеюсь, ты сможешь насладиться в эти несколько дней. Спасибо, брат. Выпьем? Бери. Брат, я здесь. Как ты? Хорошо, Где в Чэньгун? безопасности. Как же я рад. Наша армия атакует секту Усянь с 3 сторон. Сейчас мы находимся в 15 километрах от этого места. Выступим в 4 утра и прибудем в Долину Бессмертных в 6 утра. Так скоро? Я подожгу это место. Это заметят дозорные секты? Да. Хорошо. Через час после твоего ухода я подожгу это место. Вы с Чэньгуном должны быть осторожны. Не попадитесь. Хорошо. Это тунговое масло. Оно быстро загорается. Точно. Братик. Это информация от Джулуна. Хуан Юй сжег записку. Тут только половинка. Чэньгун сказал здесь шифр, он не смог его понять. Как далеко продвинулся план «Речная ряска»? Через 3 дня начнут. Джулун появится в последний момент. Отлично.
тому времени Чингун возьмет бойцов и проберется в штаб Шу и вынесет чертежи. Тогда отдел военных технологий поднимет тревогу, чтобы обыскать гору. Чингун сбежит с помощью Сороки. После приземления он оставит чертежи там, где их заберет сам лично Джулун. Это единственный шанс поймать его. Что мне нужно сделать? На задней двери штаба висит замок. Его надо открыть снаружи, иначе Чингун окажется в ловушке внутри. Как Хуан Юй это планировал? Никого не послал встретить его? Хуан Юй предложил прыгнуть с обрыва на заднем дворе, но тогда ему придется следовать маршруту Хуан Юя. Все может измениться. Понял. Чингун все учел. Пусть не волнуется, я найду способ добраться до задней двери. Хорошо. После того, как Чингун сбежит, мне все еще надо оставаться там. Продолжишь слежку и жди моего приказа. Брат, я хочу вернуться домой. Совсем скоро. Теперь, когда императорский двор составил план уничтожения секты, как только поймаем Джулуна, уничтожим секту. И мы все сможем вернуться домой. Все в порядке. Все хорошо. Все хорошо. Не волнуйся. Мне надо возвращаться. Будь осторожна. Поместье Лияня, Наньчжэн, царство Шу. Яркая луна и звезд немного. Летят на юг ворон и сорока. Дерево 3 раза облетают. На какую же ветку они сядут? Хотя генерал Цао Цао и был мятежником династии Хань, но был в нем талант. Эти строки хорошо написаны. Вы читаете их все лучше и лучше. Это не я хорошо читаю. Это прекрасные звуки гуцинь все скрашивают. Фэнин, где ты приобрел этот инструмент? Генерал, во время прошлого северного похода я сопровождал министра Джуги в Тяньшуй, и мы захватили одну из сокровищниц Вэй. У царства Вэй нет морали. Они оплачивали солдат за счет трофеев и гробниц. Эта гуцинь одна из них.
Кое-кто, разбирающийся в музыке, сказал, что эта цитра была сделана императором Вэнь-Ван из Джоу. Я сомневаюсь в этом и хотел бы попросить генерала проверить, изготовлен ли этот инструмент Вэнь-Ваном. Я не могу сказать точно. Но это должно быть знаменитая гуцинь династии Джоу и Шань. У нее есть имя. Звонкий колокол. Звонкий колокол? Что это значит? Это значит, что звук инструмента такой же громкий и чистый. Подобно перезвону колокольчиков и протяжному звуку горна. Легенда гласит, что на этом инструменте когда-то играл Боя. Позже она попала в руки 12-го внука Лушана, князя Хуана из Ци. Так как вы узнали этот инструмент, тогда этот инструмент в нужном месте и будет в надежных руках. Фэн-Ин. Эта гуцинь просто находка. Генерал. В руках такого деревенщины, как я, это не более чем безделушка. У меня даже хорошая гуцинь потеряла бы свой блеск. Но когда вы играете на ней, как возвышаются ваши амбиции, как велик ваш дух, как наша страна при вашей поддержке покоряет царство У и царство Вэй и становится процветающей. При мысли об этом чувствую, как открывается светлое будущее, и меня переполняет уверенность. Ох уж, Фэн-Ин, не ожидал, что ты будешь таким внимательным. Давай, выпьем. Генерал? Что-то горит? Пожар! Старейшина Гуань, в храме горного бога пожар. Вы, ребята, сходите проверьте. Есть! Прекрасно, прекрасно. Слышится мне в этой музыке сверкающие копья и бронированные лошади. Музыка, возвещающая битву с сектой Усянь и нашу победу над ними. После рассвета придут новости. Вот как должно быть. Фэн-Ин, давай, выпьем еще по одной. Ваше здоровье. Когда вы играли эту мелодию, звук был величественным и звонким. Твердость не вечна, мягкость не защитить. Если бы только еще кто-то сыграл на губном органе, то это была бы пара, созданная на небесах. Что в этом сложного, генерал? Фэн-Ин, ты же не разбираешься в музыке, поэтому и не знаешь. Чтобы найти такой талант, нужно огромное везение. Если вы не возражаете, генерал, у меня есть кого вам порекомендовать. Если это рекомендация, почему я должен возражать? Этот человек... Она музыкант из павильона «Пурпурный туман». Прямо в сердце квартала публичных домов обсуждать стройные мелодии. Забудь об этом. Генерал, вы не знаете. Хотя она и куртизанка. Но она удивительная женщина. У нее душа музыканта и мужество воина. Честно говоря, именно она помогла мне выбраться из Наньчжэна, спрятав меня под своим сиденьем в карете. Так вот оно в чем дело. Раз она такая удивительная, давай познакомимся с ней. Я все устрою. Давай, выпьем. Секретарь, 3 армии собраны. Генерал Худжон возглавил штурмовой отряд и направился в Долину Бессмертных. Вперед! Вперед!
Доклад! Генерал Худжон, кто-то предупредил Усянь. Как далеко до штаба секты? Менее 2,5 километров. Штурмуем их! Полный вперед! Убивайте каждого встречного врага без доклада! Есть! Вперед! Убивайте каждого врага, которого видите, не докладывая! Вперед! Убивайте каждого врага, которого видите, не докладывая! Великий жрец! Великий жрец! Что за паника? Воины Шу окружают горы и атакуют силой. Как далеко они? Они прибыли в долину бессмертия. Передовому отряду надо держаться. Немедленно уезжаем. Есть! Генерал Худжон захватил периферию секты Усянь и занял важную позицию. Прекрасно. Передай приказ. Тот, кто захватит или убьет старейшин секты Усянь и жреца, получит 100 кусков золотом. Понял приказ. Брат Тамбин, секта Усянь уже много лет буйствует. Теперь их уничтожат. Это такое блаженство. Теперь наша армия настолько сильна, они обязательно будут уничтожены. Тамбин, ты кое-чего не знаешь. Эта битва является не просто уничтожением маленькой секты. Тогда чем? Это все для того, чтобы доказать, что политика Северного похода против Вэй была ошибкой. В этом есть смысл. Но, секретарь Ли, у меня есть более срочное дело. Мне нужно сообщить. Появился Фэн Ин. Что? Где он? В Наньчжэне. Откуда ты знаешь? Он назначил мне встречу, и мы немного душевно поговорили. Начальник Гао. Приказ об аресте Фэн Ина не был отозван. У вас была такая хорошая возможность. Почему вы не арестовали его? Секретарь Ли. Секретарь Фэн. Нет, Фэн Ин, он мой бывший начальник. И он хорошо знает об уловках разведуправления. Кроме того, если бы он не был в опасности, зачем бы ему приходить ко мне? Что он сказал, когда увидел тебя? Он... Боюсь, что у стен есть уши. Секретарь Ли, присядьте. Я встретилась с братом, не волнуйся. Сколько еще? Почти дошли. Выйдем из пещеры, и армия Шу нас не догонит. Пусть 20 человек закроют вход в пещеру. Хорошо. Быстрее, догоняйте! Материалы, используемые генералом Лиянем, чтобы избавиться от Ян И, предоставил Фэн Ин? Предав Ян И,
Фэнэн перевернул ситуацию. Это просто прекрасный ход. Но Худжон ни словом не обмолвился мне об этом. Это означает... Секретарь Ли, что ты уже выброшенная пешка генерала Лияня. Это конец истории. Нужно ли мне что-то еще скрывать от тебя? Начальник Гао, ты настраиваешь нас против друг друга? Ты что задумал? Меня послали убить тебя. Когда войска Шу вернутся с победой, вы станете героем, погибшим на поле боя. Что за нелепость? Если бы ты действовал скрытно, то я не смог бы защитить себя. Но теперь... Я беспокоился об этом и подмешал кое-что в воду, которую ты пил. Но не волнуйся, это не яд. Это анестетик. Я говорю тебе это, потому что жду, когда он подействует. Не умею я стрелять из лука. Боюсь, что промахнусь. Если ты не умрешь, это будет катастрофа. Вот почему я это делаю. Пока ты обездвижен, я точно смогу попасть в тебя. Покойся с миром. Фэнэн тоже не победил. Настоящая победа принадлежит нам, великому царству Вэй. Я и есть Джулун. Вот так сюрприз, правда?